крылья растянулись. Кошка, тебя на литературный поединок. Если у тебя осталось... Тупо призрачный. Чап-чап-чап-чап-чап-чап-чап. Как говорил один мудрец, по анимации бега мы сразу можем делать вывод про игру. Не стесняйтесь заглядывать в любое время. Кстати, ты кто? Перешла на другой год, и несколько миллионов жизней было потеряно еще. Ну, я прошел через нее, и я рад быть здесь сегодня. Да ты сам сможешь? Да ну кьюжишь, ё-моё. Тем не менее, это работает так же, как и... Брались. Не знаю. Меня крутят правым стиком, по идее, мышка. Так, тут, я так понял, надо... Или по очереди, или одновременно. Понял, а я... Двойной прыжок с этим шаром не работает. Как и с любым предметом в руках. Так, окей. А я думал, сейчас потолком задавит. Прыгни на часы. Поебал. Я маятником пришибло. Так, часы. А, да? А ты думал, надо будет отматывать? Ну да.